Гайс, всем по привету. Хочу сказать несколько слов по поводу сегодняшнего прямого эфира «Связь с Кобеляк. Я не оправдываю ее действия, я не поддерживаю то, что она делала, я не на ее стороне. Я просто хочу сказать от себя, как человек. Я обращаюсь к хейтерам, которые пытаются ее уничтожить, гнобят и ненавидят. Ребята, она такой же человек, как ты, как я и как все остальные. Мы не прошли ее путь у нее сложнейшая ситуация, у нее неблагополучная семья, у нее много психологических травм. Вы не полиция, не правоохранительные органы. Если она где-то нарушила закон, она будет отвечать или ее родственники, там я не знаю, кто что сделал. Мы не можем ее осуждать. Не суди и не будешь судим. Мне ее по-человечески жалко. Но вы не знаете, что у нее происходит на душе. Я сегодня очень много времени провел с ней в эфире и на телефоне. И то, что я узнал, то, что я услышал, сказать, что я был в ахере, это еще, знаете, так легко сказать. Пожалуйста, очень прошу вас всех, дайте человеку развиваться. Пусть она самореализуется, она пытается как-то в этом тиктоке зарабатывать, выживать. Дайте ей возможность. Перестаньте это делать. Или скажите, что ей нужно сделать, чтобы вы перестали ее гнобить. Мне просто ее жалко по-человечески. Отстаньте от человека. Будьте добрее друг другу. Всем добра. Пока.